Боевики незаконной группировки ДНР усилили обстрелы на линии разграничения. Информируют в штабе АТО. За последние три дня только в городе Дзержинск, Донецкой области, были ранены четыре мирных жителя. По ночам и днем обстреливали город ложилось все по окраинам. Одну улицу на забалке пол улицы полностью артиллерия противника развалила. Работают из жилых кварталов в Горловке. Мы все это наблюдаем. Видим. Естественно, работают 120-м, 152-м калибром, танки работают, самоходная артиллерия работает. По словам военнослужащих, каждый день они готовы к провокациям. Если раньше боевики вели обстрелы по ночам, то сейчас бьют и в дневное время. Под обстрелы попадают окраины города. Таких залпов было несколько, то есть примерно около 20 снарядов было выпущено сепаратисты всячески стараются накалить обстановку на территориях, контролируемых украинскими войсками. Ну а цинизму сепаратистов нет предела, потому что, сами видите, страдают мирные жители, разрушения. Космический мониторинг дает возможность накапливать в базе данных Министерства обороны Украины и Службы безопасности доказательную базу российской агрессии. Об этом 12 августа в Киеве рассказал представитель информационно-консалтинговой компании. Стоит понимать, что обычно сопутники проводят спостережения на территории земли, земли в высоте 400-700 километров, и такая сума пролета становится где в межах 30-40. 30 кілометрів. Тобто, фактично, треба чітко розуміти, які, які супутник в цей момент часу знаходиться над, над тим чи іншим ділянкою української території і через е сертифікованих операторів вчасно замовляти е подібні знімки. Слід розуміти, що такі е космічні моніторинги ведеться спочатку бойових дій, і фактично всі знімки, які здійснюються з допомогою. Е Закордонних супутників і накопичується в базі даних Міністерства обороннослужби безпеки та інших під насправді є суттєвою доказовою базою російської агресії. І ця доказова база збирається якраз ще з початку наступного року і найбільш активно це починається фаза літа минулого року. Тому деякі знімки, які будуть наведені, вони будуть знову побачити, що саме можна бачити на таких знімках. и насколько эффективно они могут использовать для доказовой базы, а в то время они используются для помощи нашим э, Сегодня 12 августа в Печерском суде города Киева состоялось заседание по делу экс-командира роты МВД Торнадо Руслана Онищенко, которого обвиняют в создании преступной группы. Чего добивалась защита и решение? Мы просили вызвать свидетелей, которых допросила прокуратура. Суд обязан исследовать доказательства непосредственно в суде. Эти показания принимать непосредственно в судебном заседании, а не с протокола допроса. Отвод решает другой судья, сейчас будет перераспределение другого судьи. другой судья будет решать вопрос об отводе суде. А вы решением суда довольны? Это Нет, не конечно. Решение. На сегодняшний Это день не явно видно, что суд просто не слышит нас. Хотелось бы увидеть тех людей, кого мы насиловали, кого мы избивали. На сегодняшний день это все на просто на Еще год назад Матиус меня вызывал в военную прокуратуру и давил на то, чтобы я на видеозапись дал определенные показания по поводу Иловайска. Я почитал текст, том, что я должен сказать, и просто улыбнулся и сказал нет, этого я делать не буду. И тогда Матиус мне еще сказал, что мы еще встретимся. Вот на сегодняшний день я вижу явные, твердые его слова, что может сдерживать. Слушай, я, сказал, что я теперь за решеткой лишь потому, что в Луганской области мы не стали прогибаться по ту систему, которая работает и до сегодняшнего дня. Занимаются одним контрабандой и зарабатываем деньги. Что касается наших обвинений, я думаю, время все это рассудит. В ходе заседания защита заявила ходатайство о вызове в суд свидетелей обвинения. Суд отклонил его, тогда защита потребовала отвода судьи, после чего заседание было закрыто до решения об отводе.